Итак, здравствуйте, друзья! Я делаю свою вторую запись по поводу Лады Весты. Значит, вот сейчас мы свернули на грунтовую дорожку. Хочу проехаться по ней и показать по поводу бухания подвески. Все говорят, что бухает подвеска как-то и так далее. Вот. Если кто-то что-то услышит, пусть в комментариях мне напишут, что они слышали какие-то подвески. Значит, вот так это все выглядит. Значит, соответственно, подсветка ручек, подсветка ног идет. Значит, подсветка здесь приборной доски, значит, бороды. И вот едем по грунту, слушаем. Ну вот, как бы я особо так не слышал, мне просто как бы с телефона не очень удобно управлять машиной. Вот, поэтому как бы, вот если кто-то что-то услышал, пусть мне оставит в комментарии, я послушаю, потом обращу на это внимание, потому что я пока ничего особо конкретного не слышу, как люди говорят. Теперь по поводу расхода, вот, как я уже писал не один раз, значит, вот мой расход, видно его, да? Вот, пробег 8428, значит, расход 7,9, смешанный тип, минус 5 градусов, значит, за бортом. Вот, это первое. Второе, как я говорил, а может быть еще и не говорил, значит, скажу, по поводу света. Вот это вот ближний свет, вот это вот дальний свет. Так вот, когда у меня была до этого приора люксовая, честно говоря, мне не хотелось на ней переключаться на дальний свет, мне хватало ближнего. Оптика там была замечательная. На Весте, к сожалению, это не могу сказать, потому что, в принципе, ближний свет не очень хороший, поэтому он как бы оставляет желать лучшего, эта оптика. Поэтому это одно из замечаний. Ну а остальные все замечания, которые у меня возникли по поводу этой машины, в сравнении, опять же, с люксовой версией Приоры, которая у меня была, Приора Универсал последнего выпуска, вот, я хочу озвучить их, но только когда уже наступит светло, это тут бишь завтра будет, и тогда уже покажу и вам расскажу.